2014, 10 июля, раннее утро. Я чуть-чуть траванулся. Заботливая Маша меня накормила углем. 1 таблетка на килограмм вес. Я сожрал 7 таблеток и накормила овсянкой, которая обволакивает. Я не знаю, насколько у нас сгорела встречка. Вот, ее удобно подправлять вот так. Ногой двигаем и двигаем вот так вот. Мы сейчас, правда, снимаемся уже на сплав. Но костер надо будет потушить. Вот у нас экстренные сборы. Баннер нам не подошел. Он очень хрупкий.